Утки, ребята. Выводок. 4 штуки я вижу их. Вон они. 5 штук. Ох, ушли. Ну. Раз, два, три, четыре. Да. О, побежали. Бач. Вон. А мамаш-то нету. Не знаю, чирки или кряквы. Вообще маленькие еще. А, вон кряква. А это мама. Сейчас будет отвлекать. Выводок кряквы, значит, тут есть. Ну, смотри. Сейчас будет отвлекать. Пусть побегает план. Ничего страшного не случится. Птенцы в другую сторону убежали. Вот такие дела. Ну, каждый год тут какие-то выводки гнездятся тут, утки вообще. Хорошо. Пускай живут. Подождем осенней охоты. Так, я куда топор закинул? Лает в холостую. Сейчас мы видели выводок у кряквы. И, наверное, удалось мне заснять, как ушли птенцы. Бежали по воде. И если у кого есть желание, чтобы ваша собака работала по уткам хорошо, начала доставать утку из воды, тренировать надо вот с такого периода. Вот в данный момент сейчас утка еще не на крыле, бегает по воде, и собака видит, как утята бегут по воде, и у собаки появляется интерес. Он начинает гонять их, бегать туда-сюда, залезает в воду. И со временем, уже когда охота откроется, уже вы подстрелите, подранка увидит собака, и с большим желанием, думаю, будет доставать. Не просто так я говорю, у меня в своей жизни была собака такая, с которым я охотился. Это сучка была, Марта. Она не могла без воды, так же как и Айда, очень хорошо охотилась на уток. Стреляли мы с ней очень много уток. Она доставала утки, не надо мне было какой-нибудь веревку, шнур с собой таскать, чтобы достать утку. Стреляю, она заходила и приносила, как сказать, утку. Ну, также с этого возраста, вот, скажем, когда мы на сенокосе работали, на озеро ходили мы на озеро, там сети ставить. И вот такие моменты мы встречали уток. Уток встречали один, второй раз, и Айда так привыкла к уткам, что она начала хорошо работать. Были осенние охоты, когда я вдоль берега шел, а Айда там, не Айда, а Марта, она зигзагами скажем, по траве ходила и поднимала утку, я в лед стрелял. Хорошая охота с ней была на уток. Так что ходите чаще в лес, если наткнетесь на такие выводки с собакой, там интерес у собаки появится, думаю, к водоплавающим. И будете охотиться на уток и будет работать. Не надо дрессировать как-то, подай, принеси. Она сам по себе так, инстинкт у собаки проявляется, и все получится. Это 100 пудов. Это проверено. Я не просто так, я не выдумал что-то.
из своей жизни рассказываю. У меня собака была, которая работала на уток. Вот. У Тулана в основном так побежала, он в основном у него интерес к меху, там, если бобры или выдра, еще и более-менее интерес больше, чем к водоплавающим или к обычной боровой птице. Вот. Но здесь, конечно, ветра меньше попадает. Но я не мазался еще, терпимо. Береста потихоньку набирается, но местами деревья вообще береста не отходит. Надо много ходить искать. Работа идет. Одну охапку я вынес на дорогу. Фу, да, я думаю, подышать воздухом. Вышел к речке. Вон. Коряги тут. Осенью обычно окушков мы тут ловим. Это да. Жара в тайге вообще. Здесь продувает хорошо. Немножко передохну и дальше работать. Но еще примерно столько же соберу, и вполне достаточно на зиму хватит нам. И третья кучка там еще. Хотел тоже домой, думаю, отвезу, а передумал, я здесь в избушку оставлю. Ну там немножко там пригодится здесь в избе. Вот. А так, в принципе, нормально. Вон, жужжат пчелы. Ой. Весь процесс, как и обещал, не буду показывать, как снимаю бересту, но покажу до нас десятки лет назад. Вот смотрите, какая щель. Это от топора как-то получилось. Но, видимо, они бересту хотели снять, но, видать, береста не падала, не отходила от коры. Ну и щель такая пошла. А здесь вот бересту сняли, вон видно как, бересты нету. А здесь вот береста немножко отошла и все. Ну, не снимаются, есть такие деревья. Смотрите теперь на этот щель. И не говорите, не пишите мне, что от того, что если, скажем, я зарубок сделаю на березе, чтобы сок березовый пошел, дерево погибло. Никогда береза от того, если рубишь березу, она не погибает. Она как бы, ну, не знаю, как это сказать. Ну, надеюсь, вы поняли, о чем я имею в виду. Короче, хоть как ты руби, хоть наполовину ты срубил, там, реально, срубил березу, она не погибнет. Вот здесь, вот смотрите. Это давно, очень давно уже. Здесь тоже пробовали вон кору снять, бересту. Нифига у них не получалось. Вот. Дерево. Давайте дальше сходим. А то там по хазуку показывают, когда березовый сок выгоняют из березы, там обратно там отверстие сверлят, потом длиной лепят. Это фигня. Это... А здесь, смотрите, вот, от корня, вот до сюда бересту снимали. Здесь бересты нету. И сам по себе дерево, как бы береста по-новому получается. Понимаете? Так что ущерба от простых охотников, кто вот, скажем, берет сок весной, березовый сок, при этом немножко там щель прорубает на березе,
от этого ничего не случается с березой. Также, вот скажем, бересту сейчас в данный момент снимаем. Каждый по сезону свою работу делаем. И от этого береза, вон смотрите, целости, сохранности стоят. Вон. Вот эта кора все уйдет, выпадет. Вот это. И новая береста получается там. Вон. Все это со временем. Просто надо время. Со временем все это дело, дерево, как сказать, ну фигово, что я хреново говорю на русском, не могу дословно вам объяснить. Вот здесь этот щель, тоже вон. От этого дерево не погибает. Деревья погибают от харвестеров, которые догола вырубают тайгу. Вот после этого, да, после этого десятки, сотни, больше 100 лет понадобится, чтобы лес восстановился. Вот такие делишки. Ну что, в принципе, немножко показал. Здесь толковых берез уже нету. Уже здесь годами, десятилетиями каждый старается снять кору березы, бересту. И уже вот брожу, не нахожу. Очень много надо ходить. И на дорогу приходится издалека выносить. Очень далеко. Потому что возле дорог все уже... Ну, это каждый сезон, вот сезон придет сейчас бересту снимать. И когда на сенокосе люди на сенокос ходили, каждый от сенокоса заходил в тайгу и там снимал бересту. Вот так и живем в деревнях. Конечно же, напишут мне, будут обратно описать, что погибает там, дерево, там еще туда-сюда. Погибает дерево, ребят, я сейчас еще скажу. Елка. О, елку, если так чесануть, все, елка будет гнить. Елка будет гнить. Также будет стоять елка, скажем, здоровая елка стоит, но внутри ствола начинает постепенно расширяться гниль внутри. Вот. И такие они разные деревья. Береза неубываемая, елка, она крепкое дерево сам по себе, но очень быстро гниет. Он боится таких зарубок, если, скажем, ветер сломает вершинку, также будет гнить он. Елка нежное дерево. Сосна также смолистая, она тоже быстро раны излечает со своей смолой. Вот смотрите, очередная береза. Вон, здесь видно лет 50 назад, наверное, или 30 назад, может, кто-то снимал кору. Вон, смотрите. Все это отходит, старое. И уже там образуется новая кора. Вон. Вот сейчас я покажу. Вон. Видите? Все по-новому образуется. И от этого зачеса дерево никогда не погибнет. Так что все в порядке. Берегите лес от харвестеров, от лесорубов, которые беспощадно рубят лес. Они на такие валежник, вот все это под запретом. Ну, это, скажем, не под запретом, не буду спорить. Можно собрать, но также вывезти вот сюда, как вывезешь. Но лесной предприниматель на такие гнилые валежники никогда не смотрит. Он берет пиловочник и рубит пиловочник, едет дальше. Даже балансы под гусеницы, этот как его, оставляет. Вот. А нам, обычным простым народу, скажем, валежник
забирать, и то вроде бы закон разрешили, и в то же время не очень так и возьмешь. Вот так же вот. Видели этот прорезь? Как бы от топора бересту сняли, а дерево сам по себе. Через 10 лет тут будет вместо этого черноты вот такая же береста свежая. Осина какая большая вот тут. Долго что-то пытался объяснить, надеюсь, вы поняли. Кому надо, понимает и пишет адекватные комментарии, а кому не достучаться, то бесполезно. Они будут спорить, провоцировать. Немножко разрядился аккумулятор. Короче, я говорю, что будут спорить, провоцировать. Но я на такие комментарии я стал уже вообще, не стал уже внимания обращать. Пускай пишут, что хотят, но отвечать на такие комментарии, думаю, бесполезно. Годами я, как сказать, за несколько лет работы в Ютубе я уже начал понимать, что бесполезно спорить с людьми, которые именно идут на то, чтобы человека задеть, чем-то обидеть. Хотя толком не знают, не понимают настоящую жизнь. Таежную жизнь, так скажем. Ну да ладно. Будем дальше работать и снимать, несмотря ни на что. Вышел на дорогу. Очередная кучка тут. Бересты оставляю. Мотоцикл, я слышал, спустился. И тулан. Где-то со стороны дороги я слышал, лаял строгим голосом. Блин. Может, за мотоциклом он побежал. Что-то свищу и не отзывается. Фу. Если что, по пути, в принципе. Сейчас до туда пойду и здесь по лесу еще вдоль речки пройдусь. Потому что с правой стороны там уже получается сосновый бор. Там берез мало. Практически нету. Мелкие березы только. Слышите звук лета? На второй избе я говорил, чтобы вы послушали звук природы. Это звук лета вам. Слышно? Вот так вот. Где он, куда он убежал? Следы еще глянем. Тут следы, я вижу, поднимались на избу. Вон. Следы на избу поднимались. Может, к избушке пошел. Таких следов не вижу, чтобы он бежал наоборот, в ту сторону. Все время куда-то пропадает. Далеко ходит, блин. Фу. Так. Кто, интересно, спустился? Минск там был. Мотоцикл Минск. Фу. Ну, дальше уже не стоит идти, там, как видите, сосновый лес. Сосновый бор там. Фу.
Ладно, зайду я в тайгу и обратно буду уже по тайге там, присматривая березы. Ягоды, скажу вам, немного. Что-то и черники не видать. Многие радовались, что черники дофига в этом году будет. Да хрен-то там. Маловато. В принципе, вот. Фу. Ух. Фу. В рот лезут кругом. Во все дыры лезут вообще. Фу. Ну, черника есть немножко так. Фу. Но мало. Они сейчас мелкие пока, непонятные. Вот, кустик вот такой. Как созреют, конечно же, они лучше будут видны. И уже где-то с полмесяца, наверное, еще. Там уже можно определить, будет ягоды или нет. Но на первый взгляд не скажу, что очень много их. Чтобы порожняком не ездить. Вот смотрите, хорошая сосна тут лежит. Там сломался он, дерево сломалось, и можно спилить, в принципе. Пилить недалеко от дороги. Целая древесина он лежит. Так. Ну, это на обратном пути, если не надоест, можно еще. Медведь шарился. Да, приметить все это дело и спилить. Фу. Так, думаю, тут бесполезно бродить. Елки, ельник тут. И везде уже проверенные березы. Кто без коры, кто береза, кора, как сказать, кора не отходит, береста. Ладно, схожу я на избу, и пить захотелось. Заодно посвящу там, может, туда где. Фиг знает, что и думать. За весь путь вот этот участок с пробуксовкой я проехал. Ну, тут глина и чуть-чуть не подсохла, видимо. А так дорога нормальная. Дорога вообще отличная. Фу. Тулан так и не появился. Фиг знает, где он. Или возле избы, или же побежал за мотоциклом. Одна из двух. Рыбаки. Ладно, пойдем дальше.
Я уже недалеко от избы, вон там изба наша. Тулан так и не отозвался. Ох, блин. Фу. Видать, он ушел за мотоциклом. Вот, блин. Ну что за собака такая, а? Неужели оставил он меня? Фу. Ну что, нету, я его не вижу возле избы. Значит, он меня оставил. Значит, он меня оставил. Он за мотиком погнался. Смотри на него. Смотри на него. Я тут нервничаю. Тулан, тебя заругать или как? А? Возле этого лежит. И пока в упор не подошел, даже и навстречу не пришел. На стол он не лезет, ничего не тронул. Ну, хоть здесь и то ладно. Вот так. Это здесь оставим. Пригодится. И здесь тоже печку частенько топим, костер. Ну, что сказать. Тулан возле избы. Погуляли мы пару часов. Сейчас отдохнем, перекурим, чай попьем и попробуем, наверное, рыбачить. Я хотел суп сварить, но думаю, варить, не варить уже. Или может картошку пожарить там немножко, чуть-чуть. Консервы, чтобы не испортились. У меня там консервы, открытая банка, тушенка. Вот. Ну и здесь еще покручусь. Что-нибудь возле избы буду делать. Там рыбаки спиннингом сплавляются, кидают спиннинг. Я не спрашивал даже, ловятся, не ловятся. И все равно они не скажут, они такие два рыбака там знакомые. Все равно этот, как его, обманут меня. Так. Ну что, пьем чаек. Тут у меня оставлял аккумулятор на зарядку. Все уже подзарядилось. Ох ты, бездельник, бездельник. Ты должен быть рядом, возле меня. А? Локвалы, Тулан, а ты оставил меня. Вот такие кобыли они и есть.